Малоха. Короче, первого числа увидел я тачечку, которая стоит и продает, э, канистр стоит с ней рядом, то есть она, очевидно, ГСН там продает. Я к ней подошел, а стоит она, естественно, не на, тро, не на дороге, а рядом на земле, на таком газончике, типа, на остатках то на газончике. Подошел я к даме, предложил перепарковаться, так и не стоять на газоне, и там продавать все, что хочешь. Дама там, да-да, хорошо, вот сейчас придет хозяин там, Машину перегонит, я сама не водитель и всякое такое. Дама э, такого наркоманского вида. Ну, думаю, ладно. Время идет, как бы. Э, никто не идет, думаю, ладно, я вам поверю, ушел. Значит, по... вчера я вечером ехал, уже патруль стоял, что-то объяснял. Я думаю, надо пойти сегодня с утра посмотреть, будет она стоять или нет, насколько она необучаемая. Э, прихожу с утра, стоит. Как бы, но проблема в том, что она меня уже знает. И она меня только увидела, сразу спрятала банку, закрыла машину и просто по петлям дала. Я ее пофоткал, поснимал видос и говорю, как и так, Мол, мы с вами договаривались, что вы больше здесь не будете стоять. Она, что вы от меня хотите? Кто вы такой, типа? Э, проблема в том, что как бы. Ага, вызвал я патруль. Патруль, правда, приехал э, тупо из другого района. То есть они говорят, мы, короче, можем ее за правонарушение задержать, но так как ее нет, надо брать по а пояснение мы повезем в другой э, видео, который, короче, ровно по дороге, посередине идет один район, через дорогу другой район. Естественно, короче, патрулька приехала не та. Э -э, они пока вызвали вторую патрульку, я уже уехал. <coughs> Дама, короче, необучаемая. И завтра, если будет еще стоять, я уже буду сразу из Киевского района патруль вызывать, чтобы ей выписывали штраф. Э -э, человек не понимает по-человечески. Я говорю, вон там поедете, встаньте на асфальт, там торгуйте, как бы, если вас никто не трогает, пожалуйста, как. мне на мне главное, чтобы вы на них стояли на газончике, и так, как бы, травы мало в городе, давайте не будем здесь Да-да, хорошо, закрыла, убежала, ну то есть в итоге сейчас она просто начала морозиться по полной. Такие, блядь, дела.